Дорогие братья и сестры, я рад всех приветствовать здесь на всем месте. Слава нашему Господу, что мы имеем эту возможность и в этот день прославить имя Его Святое. И мое сердце радуется. Сегодня солнечный день, нету туч. И чуть-чуть температура не такая, как была несколько дней назад. Не так жарко на улице, ветерок. Слава Господу. И сегодня такой день, что мы не идем на работу, пришли сюда славить Господа, кондиционер, и все хорошо. Ну, есть, наверное, люди, которые, может быть, у них какие-то проблемы, и они не радуются сегодня, потому что какие-то трудности. И это просто человеческие такие переживания, и каждый переживает по-своему их. Но самая главная радость это то, что когда мы чувствуем и знаем, что наши имена записаны на небесах, несмотря на никакие, на никакие трудности или радости или переживания или другие какие-то ситуации, очень важно, когда мы знаем и чувствуем, что наши имена записаны на небесах, это наивысшая радость для каждого человека, а особенно для христианина, который верит и доверился Господу. И хотелось бы поделиться таким местом, которое записано, э, значит, послание к римлянам, 8 глава с 1 стиха. Здесь записаны такие слова. Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по Духу, потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобие плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные жизни мир, потому что плотские помышления суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются да и не могут, по всему живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только дух Божий живет в вас. Если же кто духа Христова не имеет, тот и не Его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если Духом умершляете дела плотские, то живы будете. «Ибо все, водимые Духом Божиим, суть сыны Божией, потому что вы не приняли Духа рабства, чтобы опять жить во страхе, но приняли Духа усыновления, которым взываем «Ава Отче». Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божии. А если дети, то и наследники, наследники Божии, сонаследники же Христу, если только с Ним страдаем, чтобы с Ним и прославиться». Ибо думаю, что в нынешнее временные страдания ничего не стоит в сравнении с той славою, которая откроется в нас. Аминь. самых первых слов в этом месте говорится о великой радости для каждого христианина, для каждого того, кто познал Иисуса Христа как личного спасителя. Это то, что говорится. Итак, нет ныне никакого суждения тем которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Раньше, э, до этого люди, у них не было выбора. Люди жили, как жили, по плотским своим, как их плоть вела, так они и жили. Но в Иисусе Христе, а плоть их вела к греху. Плоть их вела к греху, потому что водами все согрешили. И плоть человеческая, она согрешила и была противна Богу, и делала противное Богу. И чем дальше, чем больше в веках люди жили, тем больше это плотское, оно возрастало, оно развивалось в людях и достигало таких апогеев, что Господь даже потопом уничтожил землю в свое время, но спас несколько человек, которые ходили перед Богом то в Иисусе Христе у нас появился, у каждого человека появился выбор, сделать выбор, получить это спасение, получить эту возможность жить не по плоти, а по духу и достигнуть вечной отчизны и жить с Господом. И вот в Иисусе Христе Господь даровал каждому человеку, кто призовет имя Господне, а тем более тем, кто уже призвал, уже даровал то, что мы имеем спасение, и даровал нам возможность жить не по плоти, которая приведет к смерти, но по духу в Иисусе Христе. И здесь говорится, потому что закон духа жизни во Христе Иисуса освободил меня от закона греха и смерти. Только Иисус Христос совершил это спасение. Он, так как Адам во плоти согрешил, и даровал каждому человеку смерть, то Господь Иисус Христос даровал каждому человеку жизнь, предав свою плоть на поругание. И это большая благость и благодать для каждого человека, которая еще звучит, еще время благодати, оно звучит, и каждый еще имеет возможность воспользоваться этим благом, и этой благодатью, этой любовью Божией. И также здесь подтверждается, что как закон, ослабленный плотью, был бессилен водами, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Здесь слово Дух в некотором моменте оно пишется с большой буквы, а в некотором моменте пишется с маленькой буквы. Я думаю, что здесь говорится, пишется так, потому что когда говорится о духе Божьем, оно пишется с большой буквы, а когда говорится о духе человеческом, оно пишется с маленькой буквы. Но оно так переплетается в этом месте, что когда в Иисусе Христе живут не по плоти, но по духу, то тогда оно настолько соединяется. И пусть и даже оно пишется с маленькой буквы, но когда мы, наш дух подчинен Духу Божьему, тогда оно звучится звучно, и тогда мы даже в своем сердце чувствуем, что мы правильно ходим перед Богом. И так как здесь говорится в этом месте, что сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божьи. И мы взываем авоотчи к Нему Духом. Потому что Бог пребывает духом в духе нашем, и тогда мы имеем эту радость, радость спасения, и радость то, что наши имена записаны в небесах. Но здесь есть предупреждение, ибо живущие по плоти плоском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плотские суть смерть, а помышления духовные жизнь и мир. Потому что плотские помышления суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут, посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Сначала мы читаем, что помышления, помышления, плотские, помышления плотские, суть смерть. То есть, когда мы только посылаем, то есть приходят эти помышления плотские, сделать какое-то что-то плохое, то уже это восклицательный знак, что это смерть для человека. Но дальше мы читаем, посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Дальше это приводит к действию. Сначала рождается помышление, а это потом приводит к действию. И тогда уже человек, не побеждая, когда он не побеждает свои мысли плотские, тогда происходит жизнь жизнь по плоти. И мы читаем посланием к Галатам, значит, здесь написано 16 стиха такое. «Я говорю, поступайте по духу, и вы не будете исполнять ожирении плоти». «Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти. Они друг другу противятся, так что вы не то делаете, что хотели бы. Если же вы духом водитесь, то вы не под законом». Дела плоти известны, они суть прелюбодеяния, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как прежде предварял, что поступающие так Царство Божие не наследуют. Вот к чему приводит только помышления, если их не остановить Духом Божьим. Так в Иисусе Христе Господь нам даровал это оружие, Духа Своего даровал, чтобы мы побеждали все помышления плотские и дела плотские, которые восстают на наш, на наш Дух, Дух, который мы получили от Бога. И все зависит, многое зависит от нас, когда мы чему мы предаемся нашим плотским помышлениям, которые приводят нас к плотским действиям, а потом к смерти. Или мы поддаемся голосу Божьему, голосу Духа Святого и который нас ведет к спасению во Христе Иисусе. Писание говорится, что все Могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Иисус Христос послал Духа, Свя... Господь послал Духа Святого, чтобы Он нас подкреплял. И если мы будем пользоваться тем оружием, то мы будем победителями в нашей жизни. Поэтому Господь и предупреждает, чтобы мы не поддавались этим плотским своим греховным желаниям, которые иногда, не иногда, а всегда, каждый день восстают на, нашу, на наш дух, на, на, приходят в наших мыслях. И если мы на корню в мыслях побеждаем, умершляем их духом, то тогда, мы, тогда Господь будет жить в душах наших и в сердцах наших. И здесь говорится также дальше. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Я извиняюсь, я хотел еще привести несколько примеров по поводу жизни по плоти. Много примеров, конечно. Но один из примеров, я недавно читал книгу «Царств», когда Нейман пришел, чтобы получить исцеление от проказы. И когда он пришел к Елисею, он думал, он думал, что он принес много сейчас даров, так как он приносил к своим богам вот этим и эти боги там чем больше даров, значит исцеляли там или, но он много уже приносил даров этим богам своим, но они не могли его исцелить. И он по привычке пришел, принес там всего много и думал, ну сейчас я вот такой на колесницах, сейчас я Принесу эти дары, все, такое, и на меня, и все, исцелит, исцелит Бог Израилев. И Он приходит к царю, царь ничего не мог сделать, потому что, я не знаю, наверное, царь не был в контакте с Богом. Царь ничего не мог сделать, но пророк Божий Елисей успокоил царя и говорит: пусть идет сюда. И когда он пришел, то он даже и пророк не вышел к Нему но послал слугу и сказал простые слова, вопреки всем человеческим там мышлениям, сделай просто, пойди искупнись, окунись семь раз в реке, и все, и ты исцелишься. И он как бы возмутился, ну как я тут пришел, дары принес, и все, а он даже ко мне не вышел, и неужели я не мог искупнуться в наших речках, там у нас и вода там чище, и все но и он так уже как бы хотел уйти, обидеться, уйти, но слуги говорят, ну что тебе трудно искупнуться и получить спасение, исцеление от этой проказы. Ну, он и послушался, и искупнулся, и вышел исцеленным, и пришел, и хотел же дары принести, но Елисей сказал, не надо мне никаких даров, потому что Господь, человеку, которому поверил, который обратился к нему, он может дать даром, так как в Иисусе Христе получаем даром спасения. Вот. И он пошел, поблагодарил и пошел. Но вот эта слуга, он, слуга Елисея, он, у него закралось вот это плотское, и он подался плотским своим чувствам. Ну как же так, уходят деньги? Нам же могли заплатить, мы... Их использовали. И он погнался за этим человеком и взял деньги. И пришел и обманул Елисея. И этот проказа, Елисей говорит: Проказа твоя, э, проказа этого Неимана будет на тебе и на, на твоих детях, на твоих потомках. Вот так. Это такой пример из Старого Завета о том, как. Люди, человек предался плотским, зная Бога, был возле с Богом и предался плотским таким чувствам вместо того, чтобы послушаться Бога и получил такое наказание. Также мы читаем, когда нанять Сафира хотели обмануть, показать показать себя такими щедрыми, хорошими людьми и продали свое имение, но не все принесли, а сказали, что все то Господь тоже их наказал. Поэтому перед Богом мы, мы не можем так поступать и обманывать. Мы можем людей, как говорил Игорь, обмануть и быть красивыми. Но когда мы один-один с Богом, то мы не можем Бога обмануть, потому что Бог видит каждый уголочек нашего сердца. Поэтому помышления плотские, суть смерти, ведут к смерти. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас». Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умершляете дела плоские, то живы будете. Ибо все, водимые духом Божиим, суть сыны Божии. Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем Ава Отче. Сей самый дух свидетельствует духу нашему, что мы дети Божии. Ибо все водимые Духом Божиим ⁇ суть сыны Божии. Слава нашему Господу, если мы знаем и чувствуем, что мы водимые Духом Божиим. Ибо мы читаем в той же главе послания к Галатам, что плод же Духа, любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание, на таковых нет закона но те, которые Христовы, распали плоть со страстями и похотями». И здесь говорится о том, очень важное место, что когда мы пребываем в общении с нашим Господом, что когда наш Дух пребывает в общении нашим, с нашим Господом, то мы радуемся, что наши имена записаны на небесах, и сей самый Дух Божий свидетельствует наш Духу нашему, что мы дети Его». И мы имеем величайшую, величайшую радость, несмотря на какие-то трудности жизненные, которые встречаются на этом пути, потому что Господь не говорил, что у нас не будет трудностей. Мы читаем, что все пророки и все апостолы переживали трудности в этой жизни. Почему? Потому что живущие по духу будут гнимы живущими, которые живут по плоти. И люди, которые живут по плоти, не понимают тех людей, которые живут по духу. И поэтому они всячески делают какие-то препятствия и делают трудности. Потому что в этом мире, на этой земле господствует до определенного времени дьявол. И люди, которые преданы дьяволу, плотские люди. Они живут, как хотят, то, вернее, как им повелевает эта плоть, которая подвержена дьявольскому, дьявольской воле. Но здесь говорится о том, что страдания или какие-то переживания все-таки не временные на этой земле, что пройдет какое-то время, и человек, когда умрет, то верующий он знает, что он не умрет а он перейдет с этой временной жизни в ту вечную жизнь, которую мы имеем в Иисусе Христе. Это важный момент, что человек не умирает, он плоть его умирает, но дух его идет к Богу, к его Творцу, к его Создателю, потому что он соединен духом через Иисуса Христа. Это очень важный момент, чтобы мы всегда твердо держались этого, чтобы мы всегда чувствовали присутствие Божие, как Давид говорил, что когда покинул меня, когда я почувствовал, что Господь ушел от меня, тогда из, от кости мои обветшали, и он хотел возвратить это общение. Когда Господь возврат, возвратил это э, общение с Богом, то он очень радовался, и он говорил, что он хотел бы всегда пребывать в доме Божьем, всегда пребывать хотел с Господом. Дорогие братья и сестры, давайте проверять себя, давайте всегда, какие у нас помышления, какие у нас поступки, какие у нас, какая у нас жизнь. Давайте проверять и слышим ли мы голос Божий в нашем сердце, который бы свидетельствовал Духу нашему, что мы Его дети. Дорогие братья и сестры, это очень важно, потому что наша жизнь там на небесах во Христе Иисусе. Только во Христе Иисусе мы можем получить это. Поэтому слава нашему Господу за то, что Он даровал нам эту возможность, что мы имеем эту возможность, и что мы слышим этот голос, что мы Его дети. Слава Ему за все. Аминь.